В первую очередь кто, где, куда. Значит, где-то где не, до, не, не дошла информация для того, чтобы обеспечить вас это. Поверьте мне, вопрос поднятый вами интересный, но чуть-чуть не по управлению братья социального заказа. Да. Чуть, но чуть -чуть. очень правильно подняли. сначала такая фраза, что мелкий бизнес в основном работает на договорах цивильных. Да. К сожалению, это может быть маленький опухоль, она начинает разрастаться. Я знаю, что в таком предприятии, как Николай Вобленерго, есть категория работников, которые работают по цивильному договору. Причем это одни и те же работники с одним названием. Одни работают как по, по трудовому договору, другие по цивильному, выполняя одни и те же обязанности. Вот мы должны с вами очень много работать с предприятиями, чтобы в моральном плане руководителя предприятия заставить не делать таких шагов. Ведь мы лишаем человека полностью защиты по охране труда. Я понимаю, что можно нанять человека по целевому договору сделать табуретку. Все понятно. Это человек, который имеет лицензию на то, чтобы делать табуретки. Он должен быть зарегистрирован. Но когда мы с улицы берем на предприятие человека, у которого ничего, кроме того, что у него есть рабочая сила, нет, он ничем здесь защищен по цивильному договору. Цивильные договора должны составляться с теми, кто имеет право на, на этот. Мы вот, вот здесь законодательная база. Я выступал на всех уровнях и в Верховной Раде, и на, на съезде выполнялась. Мы в, в Кабинет Министров направили от нашего, значит, Центрального Комитета вот эти вот вопросы. Значит, нам надо работать с руководителями, чтобы они вот, вот пошли вчера на стройку, да? что вот Алексей подтвердит. Мы спрашивали у рабочих, по какому договору вы занимаетесь? А, по трудовому. В трудовой книжке записано, Хорошо. Может, кто-то из них и увильнул, сказал неправду. Да? Дай Бог, что это правда в на нашем. Но, тем не менее, вы говорите, что у нас по цивильным договорам работают. Значит, предприятие, которые участвует в работе или на выполнении работ на атомной станции в нашем городе, вы должны смотреть и требовать руководителя, не давать работу таким предприятиям, которых по цивильным договорам, должны быть предприятия, которые по трудовым договорам защищены люди уже трудовым договором. Вот по вопросам охраны труда. Да? Да. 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 Еще да, костяшки. Я не закончу. Дайте да. да. мне сказать, я хочу высказать, больше, может, я одного слова не скажу потом. Не значит, надо так значит, говорить. Да, да. Меня интересует вот вы. вы знаете, у нас были штабы, у нас все руководители предприятий на штабах были. Они знали, они жили вопросами города. Сейчас у нас даже атомная станция не появляется на штабах. Я отправил письмо Андрею Николаевичу с просьбой все-таки у нас проблем в строительном комплексе сколько угодно. Три года комплекс не работает. Я настаивал на том, как председатель обкома профсоюза и координатор профсоюза работы в городе южно о том, что если в городе есть инвестиции на выполнение каких-то работ, не важно, чьи они, государственные, банк какой-то хочет строиться, какой-то предприниматель желает построить себе какие-то там апартаменты, я не знаю что. Во всяком случае, инвестиции в городе должны знать, какие инвестиции в городе. И все работы. В первую очередь мы должны настаивать. У нас должна быть занятость. Это главный вопрос. Мы должны людям давать нашу работу. Когда ко мне приходит руководитель предприятия и говорит, С меня требуют, чтобы я убрал там но мне не дали работу, которую я мог здесь выполнить, а выполнили из Кировограда. Пусть приезжают кировоградцы и убирают в нашем городе в таком случае. Неправильный вопрос. Я отправила суду письмо с просьбой собрать строителей всех наших организаций, руководителей строительных организаций, выслушать их наконец. Они же три года не работают. Выслушайте, какие у них есть предложения, какие у них есть проблемы. Мы должны их держать в курсе жизни нашего города. И они больше будут участвовать в жизни нашего города. И я бы хотела, к представителю нашей Рады, так ведь я понимаю, что депутат нашей нашей депутат рады. поддержать вот такую вот более тесную работу со строительным комплексом. Они у нас в забитом состоянии я э, кричу во все каналов звоню и на Экадагат, и на Шковскому, и Ким говорит вот ты обижаешься, что иногда мы не можем чего за какая-то организация сидит у нас на атомной станции выполняет работу э, июма, почему не июм делает эту работу, который построил эту атомную станцию все э, я понимаю, что мне всегда говорят тендер тендер может тендер любой лишь власть была задействована и есть методы, так сказать. Поэтому я думаю, что нашей власти надо позаботиться о том, чтобы руководители всех строительных организаций знали, какие объемы работы в городе и участвовали во всех тендерах, да, и позаботиться так, чтобы они работали. Во-вторых, нам надо работать с руководителем в моральном плане, чтобы они не допускали. Это же ответственность перед Богом. Ну что же вы берете по этим цивильным договорам, чтобы лишь не платить? В пенсионную уже же вы платите. То есть им надо объяснить, с ним надо работать. Вот это мы должны им объяснять что они теперь все равно пенсионные, самые самый большой начислен пенсионный фонд, они все равно на эту заработную плату, которую заплатят, заплатят эти 33% на пенсию, а там уже 2-1,5% это И чтобы у нас вот эти вот э, цивильные договора на предприятиях не имели места. <связывается> І на сьогоднішній день я згодна, що з керівниками треба працювати, але не завжди до керівника можна достукатися. Тому ми підготували статтю в газету, де ми звернулися до тих людей, які йдуть на роботу, щоб вони знали, яка різниця, коли керівник йому пропонує. всю цивильно-правовую воду, чтобы цивильно. людина четко знала, что она в данном ситуации втрачает. Да, есть... Но тут же не сытого, одного это большого, это другого, другого, другого. Это, а одного большого, а другого маленького. Ну, Будем так говорить, с начала года осуществляется массовая работа и ежедневно сайт, официальный сайт в родине И вот как раз в разделе инвестиций посмотрите, там есть Порядка 36 наименований, которые мы готовы сегодня э, развивать. Там есть и тепличный комплекс, и э, э, развитие э, выращивания цветов. Все, все, все. Посмотрите, пожалуйста, там есть. Это они. Что касается э, вашего обращения. Э, по поводу вашего обращения. Поверьте мне, э, каждый день у Андрея Николаевича и его заместителей, вместе с начальниками управления всех структур и ведомств, проходят, как правило, встречи, инструктажи, круглые столы. Буквально вчера э, проводился круглый стол по поводу обсуждения вопросов экологической безопасности и новых методов утилизации бытовых отходов. Это тоже предусматривает э, и развитие э, строительства в нашем городе перерабатывающего комплекса, утилизации не только твердых бытовых отходов, но и того, что э, на сегодняшний день, вдумайтесь в эту цифру, 60, 60 тысяч составов вагонов завозится в Украину чистящих, моющих и других э, препаратов. Куда оно все девается? Оно остается у нас. Как правило, все они содержащие в себе фосфаты. Переработка воды. Ну, скоро я не знаю, как там вообще, э, где мы будем брать чистый воду. И это все решается. Это все решается. Каждый день, для каждого информация возьмите и скажите своим друзьям, товарищам. А ну давай посмотрим в интернете, что там нового у нас в городе. И вы увидите, что каждый год у нас проходит каждый круглый стол, встречи, выступления. По поводу строительных организаций, я вам обещаю, что буквально вот только мы выйдем вот с этих вот праздников, которые есть, и это будет, обязательно будет. Но вы правильно заметили, что государство на сегодняшний момент ставит нас в такие условия, что мы обязаны проводить тендера. Об этом уже говорили и в Верховном Совете и говорили о том, что нужно как-то уходить, потому что мы прекрасно знаем схемы, которые предусматриваются по этим тендерам. Но на сегодняшний день законодательная база по этим тендерам. Просто здесь интересно, но поднимается то, что касается местной власти, мы мы должны поддержать строительный Комплекс в первую очередь? Безусловно, но э, есть такие вопросы, которые мы не можем обойти на сегодняшний день. И это не то, что мы не желаем. Есть твердая законодательная база, которую мы не можем. Потому что если мы ее обойдем, в этом случае будет уже ответственность лежать на нас. Но все, что касается развития нашего города, поверьте, есть четкая цель, чтобы наш город... Таким же я оставался. Молодым, цветущим, и, и, работящим, и, и чтобы работали абсолютно люди. правильно. Но на сегодняшний день, поверьте, это проблема не только нашего города, это проблема всей Украины. Не очень многие инвесторы желают вкладывать деньги в экономику Украины. Но тем не менее, в этом же здании проходило буквально на прошлой неделе круглый стол по поводу развития и перспективы плана развития города на ближайшие 10 лет. было блоки, которые освещены. В а с кем было, это было в какая категория Какая категория? Ну, опять, я, с... С... Я... вы извините, это но я... Вы... Я вы... Буду... вы иногда заходите на сайт и смотрите. Хорошо. Там ну, было... были представители городе, я... образования, культуры, спорта, были представители организаций, строительных организаций, которые тоже буквально здесь... Людмила Ефимовна не даст говорить, что здесь целый день практически проходили одни заседания, начиная с 9 и заканчивая 12 часами, потом перерыв и опять с часу и до 4 проводилось. И здесь были предприниматели, которые говорили о том, где им лучше поставить места. На сегодняшний день я могу сказать, что сегодня будет в 14.00 заседание Исполкома, которое предусматривает новых три места для торговли. Я думаю, что представители исполкома члены исполкома поддержат, потому что с этой стихийной торговлей нужно что-то делать. Но если нельзя побороть, то нужно как-то ее упорядочить и возглавить. Поэтому будет. Здесь действительно проходит. Вера Андреевна, оставьте, пожалуйста, свой контактный телефон лично для меня. Я вам буду постоянно звонить, постоянно вас приглашать, чтобы вы всегда были в курсе всех событий. Если вы, вы можете это зайти это, на хорошо, сайт и посмотреть. Честно слово говорю, такие анонсы, заходите, допустим, оно всегда есть. На Мы на протяжении буквально этого месяца взялись за стихийную торговлю. Мы представитель отдела по связи с общественностью, работе депутата, депутатской этики, вот Людмила сзади стоит, она вместе с представителями той же самой МЧС ходит, снимает эту стихийную торговлю. Мы пытаемся работников милиции привлечь к Они от нас уже убегают, извините за сравнение, как черт от ладана. Им легче выйти на рынок, Сказать, что есть нарушение, что нету фартуха, там, нету нарукавников еще что-то. Но вот увидеть, что рыбы торгуют в период нереста, они не видят. Увидеть, что молоко э, стоит в пластиковой бутылке, они не видят. Увидеть, что курица лежит, э, рядом земли. ходит пыль, поднимается все это, они не видят. Но вот есть у нас еще такие проблемы. Ну что делать? Надо и с этим бороться. А раз мы живем, значит есть проблемы. Да, а, поэтому смотрите, э, да. очень много интересного. Э, Андрей Анатольевич, к вам еще. значит. Э, Впервые 28 апреля по инициативе американских и канадских работодателей стали отмечать в качестве Дня охраны труда. И только в 2006 году на Украине был принят соответствующий закон. Это говорит о том, что вот вы говорите, где оно делалось и все. Нету масок, нету лепестков, нету противогазов, нету, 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 нету. Людмила Ефимовна может вам сказать, что только в этом году, да? Впервые. Только в этом году впервые, впервые государство соизволило выделить деньги для закупки противогазов. Поверьте мне, я в свое время после э, того, как вернулся с войск, я работал в школе военруков. Мне э, Вознесенский, начальник горвоенкомата, говорил, сколько тебе противогазов надо? Я говорю, да мне не надо, у меня все стеллажи заложены. У меня в школе было 600 учащихся, у меня все было заложено. Для подростковых, для средних, там же они идут для маленьких деток одни, для э, помазки, там первый, второй, третий, четвертый. Я говорю, некуда. Ну возьми еще штук 600, пускай будет. Не знали, куда девать. В итоге все это вывезли. Я вам серьезно говорю. В итоге это вывезли все на Польшу, вывезли на Чехию, потом же самые последние вывозили на Турцию, куда угодно. У меня комплектов L1, вот эти вот. У меня рыбаки брали давай мы тебе говорит, привезем говорит, свой говорит, старый пробитый, а ты нам это. Я говорю, ну, говорю, дайте хотя бы, чтобы срок прошел, каких-то там полтора года. Да, полтора года. Сейчас я, вот честно говоря, сомневаюсь, что в какой-то школе есть комплект L1. Его просто нет. Не говоря уже о других приборах. Поэтому, ну, мы, знаете, в этом году будем праздновать 20-летие Конституции. Понимаете, ну, время такое. Ждем, ждем чего-то. Ждем, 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 ждем. ждем и э, все-таки, знаете, а, нашему народу действительно иногда, ну, иногда нужно... Если в этом году нам дали, государство выделило деньги на это, может еще на следующем году что-то. Но оставаться равнодушным, поверьте мне, оставаться равнодушным и просто так молчать. Ну, мне бы не хотелось. А ваша позиция мне симпатична, нравится в том плане, что вы... Можете сказать, а если вы начинаете это говорить, и у вас это наболело, значит вы неравнодушны. Да не наболело, я работал с